В США выстрелила новая бизнес-идея – фермерские холодильники. Основатель часто работал в офисе и хотел питаться полезно, но во всех автоматах была только вредная еда. Тогда он начал сотрудничать с фермерами, стал закупать у них натуральные продукты и поставлять их в свои холодильники. Оказалось, что это решает проблему многих людей. Сейчас у него уже больше 1000 холодильников, и бизнес активно растет. Эта идея может сработать и у нас. Подробности о поставщиках и советы по запуску я разместила в своем закрытом телеграм-канале. Напиши в комментариях слово «ферма», и я вышлю ссылку.